Вероятно, что дело с мертвой точки будет принято какое-то решение, устраивающее и отрасль, и потребителей. Знаете, вот человек все время живет надежды, тем более, если этот, ну, касается прямо его, от вопросы, которые сегодня обсуждались на комитетских слушаниях, они касаются каждого человека, не только шахтера, не только энергетика, они касаются каждого украинца, потому что у каждого в стране есть свет, потому что станок не будет на заводе крутиться, если нет под него не подано напряжение. Поэтому, знаете, вот хочется верить, хотя надежда, это, наверное, последний шанс достучаться до профильного министра, до профильного министерства, для того, чтобы они начали заниматься. Да, вот ну, нельзя же ничего не делать и игнорировать вот тут критическую ситуацию, которая есть в топливно-энергетическом комплексе. Это же основа-основа, это базис, тот, который, вот тот фундамент, на, ну, на основе которого формируется дальше производство, экономика страны в целом и социальная среда, то, то о чем я говорил. Но, к сожалению, вот министр в последнее время, он, он вот, знаешь, слушает, обещает, вот, но ну, абсолютно ничего не делает. Так нельзя. Нужно, нужно делать. Мы сегодня говорили о необходимости понимать, сколько стране необходимо электроэнергии, из чего ее выработать, то есть сколько нам необходимо угля или других энергоносителей для того, чтобы выработать необходимое или получить необходимое количество электроэнергии, чтобы обеспечить те задачи, о которых я говорил, говорил ранее. Необходим топливно-энергетический баланс. Его, его топливно-энергетический баланс нет. То есть мы сейчас находимся в неведении. А вы знаете, это хуже всего, когда человек вот ну, не знает, что будет завтра. То есть рушится вера, рушится, рушится надежды. И поэтому оно, оно, сейчас и так по ситуации в стране все это дело уныло. Но мы сегодня и угольщики поднимали эти вопросы в первую очередь. А угольщики это всегда была такая самая активная категория и промышленности, учитывая, что сложный физический труд, там специфика, это опасность работы, это трудности, вот они формируют характер, но ну и как бы они все время привлекают. Вспомните первые забастовки 89 -го года, забастовки 90-х годов, 98-й год поход на Киев, когда угольщики вот показывают, что есть проблема в самом базисе, в самом основе нашей экономики, они показывали какие могут быть последствия. И сегодня угольщики показывают, ну вот не не только нужно своевременно выплачивать заработную плату, а нужно увидеть, что если не будет обращено внимание на угольщиков, на энергетиков, то последствия они могут быть необратимы не только для экономики, для работы производственного сектора, для социальной, для работы и теплокоммунэнерго, для обеспечения электричеством в домах, там, в наших в наших городах, то это еще сейчас и включаются вопросы, связанные с экологией. Ведь бездумная остановка шахт ⁇ это не только десятки тысяч людей на улицах вместе с семьями. Вот, это еще и вода в подвалах, которые не контролируется, это газ в подвалах, это те, ну, скажем, испорченные или поврежденные черноземы, на которые мы надеемся, что аграрный сектор будет локомотивом и вывезет экономику. Ничего не получится. В стране должно быть все сбалансировано, как в хорошей здоровой семье должно быть все сбалансировано. Если сегодня не услышат, не будет разработана программа, вот, но ну, я ожидаю, что будет, будет съезд шахтеров, который еще раз обозначен. А потом дальше каждый, я не, призываю никого там к забастовкам, как там не, повиновение, но у каждого есть право. Если он не может реализовать свое право на труд, на достойную заработную плату, тогда человек выходит на улицу. И вот плохо, когда вот сейчас это было управляемые, это были акции, когда люди понимали, зачем они приехали. Хуже, когда это переходит в стихийную плоскость. Вот, например, например, перекрытие дорог в, там, во Львове, на Волыне, это забастовки в Селидово, это забастовки на шахтах Южно-Донбасска и, и красноармейскую угля. Вот что, что страшно. Выход из, выход из ситуации нужно четкий план действий. Мы сегодня предлагали о том, что в правительстве необходим абсолютно незаполитизированный человек, который бы в должности вице-премьера возглавил топливно-энергетический комплекс. Это сложнейшая машина, от которой все зависит. Это десятки тысяч людей. Вот он должен возглавить это и отработать, и наработать четких план действий. Пример тому, ну вот этапы такими крупными мазками, это есть коалиционная угода. Вот, а уже специфические профессионалы, надо собирать команду профессионалов. И вот как сегодня говорились, мы к отопительному сезону 2015-2016 года должны были начать готовиться 20 января. Сегодня у нас э, апрель месяц, уже почти середина апреля, и мы еще не знаем, э, что будет. Но надеяться на то, что зима будет теплая, как в этом году, ну знаете, это, это это путь в никуда. Поэтому надо четкий план действий. Есть у нас специалисты, их нужно привлекать. Нет, значит, привлекать специалистов из за границы, которые помогли бы разработать и, и этот и топливно-энергетический баланс. Люди должны знать, чем им заниматься на, на своих рабочих местах, а те, которые э, ну не работают в растоплено на энергетическом секторе, они должны видеть а, вот свою стабильность и какой у нас запас прочности.